Мы видим сейчас вот результаты выстрелов. Более того, мы сейчас прокомментируем. Пластина предназначена, как ранее говорилось, выстрела в СВД, автомат калашника моделизированный. То есть это самое мощное на сегодняшний день. Оружие есть, которое состоит на вооружении наших подразделений. Ну и, соответственно, скажем, назовем интервентов, которые совершают, имеют на своем вооружении террористы. Поэтому результаты мы сейчас увидим. Пожалуйста. Виктор. Все. Снимаем. Пластину. Поднесите ближе. Вот результат двух выстрелов вы видите. Он Можете подойти ближе сделать. Два попадания. И да, а можно как-то все-таки. Не, заказ... не перекрывать, ну, да. да. Переверните пластину. Да. Подскажите, да. что, что это? Как это То есть на сегодняшний день мы видим два попадания. Калибра 7.62 с расстояния 25 метров. То есть свое предназначение бронежилет выполнил. После двух попаданий жизни человека, который будет одет в это бронежилет, будет спасена. Мы видим обратную сторону, которая не повреждена. Комментарий, на мой взгляд, более излишний или более показательный на сегодняшний день.